Ну что ж, друзья, давайте разнообразим сегодняшний КВН и все-таки начнем шутить. Итак, представьте, в квартире, где нет дома, приходят соседи снизу. Дзинцелин! Здравствуйте! Здравствуйте, вы нас затаптываете! Ой, простите! Дорогой зритель, лови букет радостных миниатюр Провалуева. Итак, первый шутки. Ой, простите, я вам на ногу наступил. Извините, ради. Что в этот момент слышит Волоев? Ой, отбейте мне, пожалуйста, почки. Да и селезенка мне тоже ни к чему. Миниатюра расследования. Холмс, какой странный дух. это... Ее волосы читали книги, играли в шахматы, в общем разливались. А у нас, а у нас, а у нас ананас. А еще ограбление в кондитерской. Так ты! Отдавай мне все свои гори хрела со ха Давай! Я скрываюсь. А не? А, давай, давай еще одни. Алло, милиция? Нас опять Игорь ограбил. Скажите ему что-нибудь, в тигарика Миласа еще забрал. Мальчик с хлебной головой ненавидит голубей. Когда мы едем на дискотеку, мы объясняем маме, что там все будет именно так. Добрый вечер, мой друг. Здравствуйте, здравствуйте. Как настроение ваше? Может, пройдемте со мной по этой прекрасной аллее и выпьем горячего, хорошо заваренного британского чайку? Да я бы с удовольствием, мой милый друг. Но, увы, уже как скоро 9 часов. простите, маме пообещал. Извините, продолжим, что я Ничего. И как нет? это представляет мама? сейчас антракт. Покушайте, встретимся в домашке.